И всем привет, дорогие друзья, с вами опять я, Redmaker, и это очередной туториал по Майнкрафт механизмам, и сегодня мы рассмотрим механизм автоматический камин. Вот он, как он работает, и тушится, поджигается и тушится. Вот его схема небольшая, давайте же его построим. Строим его вот так вот, такую основу делаем. Далее здесь копаем 3 блока, глубиной 3 блока копаем, в общем. Ставим липкие поршни. На эти липкие поршни ставим адский камень. Далее берем раздатчики, ставим их на адский камень. Загружаем в раздатчики огниво. Раз и два. Вверх нашей конструкции можно закрыть лестницами. Вот так вот. Как же теперь проводим? Выбираем место для рычага. Ставим блок. Тут прокладываем редстоун прям поверх раздатчиков. И тут редстоун факел. Ой, не редстоун факел, а на эти вот, на раздатчики редстоун факела. И проверяем. Вот, поджигается и выключается. Поджигается и выключается. И на этом все. С вами был Redmaker. Пожалуйста, оставляйте комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.